Останніми роками українці почали купувати нерухомість за кордоном. Багато хто стверджує, що це вигідно. Сьогодні ми спробуємо з'ясувати наскільки вигідно і скільки потрібно часу і грошей для такої купівлі. Це програма День. Вітаю усіх. Будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви проведете свій час з користю. Якщо певний частому українці купували житло за кордоном задля відпочинку, то сьогодні це в першу чергу збереження коштів. Як і раніше, найпопулярнішими лишаються країни Середземномор'я. Сьогодні ви дізнаєтесь, чим може бути привабливим для українців північний Кіпр. И сегодня мы витаем в нашей студии засновника основной кабританской ко консалтинговой группы Dominfo Group. Групп». здравствуйте. Здравствуйте. Я знаю, что вы достаточно, ну сама компания, она на слуху Dominfo Group, потому что об этом не только говорит радио и телевидение. Я знаю, что даже журнал Forbes писал о вас материал. И мне интересно начать разговор с того, чтобы вы рассказали, почему вам в свое время пришло в голову идея заниматься именно недвижимостью. Не разочаровались ли вы в своем бизнесе? И так далее. Спасибо за вопрос. Довольно -таки интересный и длительный. Можно полжизни рассказать о себе, как это все получилось, когда я уехал и так далее. На самом деле, я эмигрировал из Украины 16 лет назад, родом из Винницы. Переехал в Великобританию. И когда попал в Великобританию, естественно, я увидел потенциал, который развивается на рынке недвижимости Великобритании, на рынке недвижимости Лондона. То есть это фактически единственный бизнес, который приносит большую прибыль для любого среднего гражданина. То есть независимости кто... То есть, это откуда... Хороший старт для, вот, для любого да. человека. Кто бы, кто бы, кто бы человек ни был, иностранец, местный житель, все сделали свои миллионы, все сделали свои деньги фактически на недвижимости. То есть люди приезжали, старая миграция 25-30 лет назад в Великобританию, начинали какое-то свое небольшое дело, в конце концов они инвестировали деньги в недвижимость, и таким образом они покупали одну, вторую, третью, четвертую, пятую квартиру, сдавали в аренду и зарабатывали свои миллионы. То есть я увидел этот потенциал, естественно, я заинтересовался, каким образом, то есть как это можно сделать. То есть до этого не работая в сфере недвижимости, я просто увидел фактический mm -hmm. потенциал, и я как бы решил для себя, решил, принял решение заниматься недвижимостью. То есть сам путь, он был очень-таки довольно-таки длительный, я начал образование свое в этой сфере, потом я работал в одной международной компании, Сайвелс в Ремаксе и так далее, а потом я уже как бы перешел. С своими партнерами создал дом инфогрупп, и мы начали этот бизнес на рынке недвижимости. Вадим, позвольте я уточню, может быть мы или большинство из нас до сих пор мыслит определенными стереотипами, mm -hmm. но вот Британия одна из самых консервативных стран, и трудно представить, что, например, иммигрант выходит из Украины, да, вот приезжает, и ему так сходу дают возможность зарабатывать миллионы ну, на таком рынке. То есть насколько на самом деле вот был... Я не скажу, там просто или не Ну то есть вот что на самом деле вам довелось пройти, прежде чем вы получили первую прибыль и поняли, что перспектива она еще даже впереди. На самом деле вы правы, это, это не и я бы сказал, гораздо сложнее, чем в странах бывшего Советского Союза, в том числе в Украине, естественно, зарабатывать прибыль, тем более она не сверх огромная эта прибыль, это небольшой процент по сравнению да. с другими странами. При наличии желания огромного желания, терпения, стремления, то есть это все можно сделать, в жизни. не только заработать деньги, можно достичь любых успехов. А вы эмигрировали в Британию, в Лондон, в частности. Но это был случайный выбор? Или вы точно знали, что вы там окажетесь, получите соответствующее образование и станете тем, кем вы есть? И частично это было стечение обстоятельств. Я попал по приглашению своих друзей, побывав там несколько недель. Я решил остаться еще дольше. Потом, когда вернулся на Украину, через несколько лет я почувствовал лично, что ко мне там, как иностранцу, относятся гораздо лучше, чем гражданин своей страны на своей родине. Угу. Вот в последнее время наши соотечественники действительно часто покупают недвижимость за границей. Вот кроме, ну там одна из таких распространенных причин, о которой говорят эксперты, это желание каким-то образом во время кризиса сохранить свои валютные сбережения. Что еще есть на самом деле привлекательным для людей? Вы как эксперты, я думаю, можете гораздо шире ответить на этот вопрос. Естественно, покупатели, которые инвестируют свои деньги в недвижимость, либо в другие активы за рубежом, они это не делают просто просто так для того, чтобы получить прибыль, либо для того, чтобы сохранить деньги. Они это делают в первую очередь для того, чтобы получить определенное, как бы сказать, удовлетворение. То есть наслаждение, да я бы даже так сказал. То есть это не просто покупка недвижимости, инвестирование в квадратный метр. В первую очередь человек покупает лайфстайл, то есть жизненный стиль. Он переезжает, возможно, со своей семьей. Он, возможно, отдает своего ребенка в одни из лучших университетов в мире. То есть, это, в принципе, комплекс. То есть, по сути, это, это вот возможность жить так, как я хочу. Как каждый убирает свое направление, так же, как я в свое время сделал свой выбор. То есть мне никто не заставлял, мне никто ничего не говорил, в принципе, что надо сделать вот так, так и так. Я просто так решил для себя. Я принял решение, я захотел, я так сделал. То есть, любой человек может то же самое сделать. Где Видите, пользуется. вам повезло в Британии, хотя, мне кажется, на сегодняшний день, учитывая ситуацию в мире, это ну, сделать сложнее, чем 16 лет назад. Может быть, я ошибаюсь. И тем не менее, давайте пройдемся по странам. Да. Вот в каких странах сейчас ну, действительно выгодно э, со всех сторон э, приобретать недвижимость? Я с вами соглашусь насчет того, что сложнее, в принципе, эмигрировать в такие страны, как Великобритания, либо старая Европа, либо Америка, Австралия, Новая Зеландия. С другой стороны, открылись новые страны, новые потенциалы. Наша компания занимается непосредственно Великобританией, Северным Кипом, Китс и Невис островами. Mm -hmm. Это острова, которые дают возможность человеку непосредственно инвестировать деньги с целью получения гражданства, либо вида жительства. Великобритания это в первую очередь это сохранение капитала, получение естественно прибыли и Северный Кипр это быстрый переезд и миграция. Я бы назвал эти тройку этих стран самые оптимальные для того, чтобы инвестировать деньги. На сегодняшний Северный Кипр все чаще и чаще звучит, честно говоря, вот в средствах массовой информации как место, где можно действительно приобрести недвижимость, ну во всех планах с удовольствием для себя mm -hmm. и в плане инвестиций и в плане обретения лайфстайл, как вы сказали. Вот, когда вы познакомились с этой страной, чем вам лично она понравилась? Почему вы решили, что это действительно выгодно? Вы знаете у меня знакомство с Северным Кипром не произошло случайно. Ранее я работал в компании Sales International, это крупнейшая интернациональная компания, которая занимается недвижимостью во всем мире. И наш отдел Sales занимался непосредственно Северным Кипром. То есть произошло так мое знакомство лично с Северным Кипром. Далее я приехал туда сам на смотровой визит. И произошло опять же несколько событий, которые в принципе поменяли мое мировоззрение, поменяли мою жизнь. Потому что когда я в январе находился около бассейна, я почувствовал эти ласковые лучи солнца, я понял, что вот это мое, здесь, вот здесь я хочу жить, вот так я, вот так я хочу жить, я хочу чувствовать этот кайф. степ by степ то есть шаг за шагом, моя жизнь, соответствующе, менялась не только благодаря Северному Кипру, благодаря другим странам, но Северный Кипр неоспоримо внес значительный вклад в наш бизнес, и я очень рад, что много наших соотечественников, не приезжают, они радуются жизни там, то есть они приезжают на отдых, либо же Ну, для послушайте, вот ласковое солнце, оно бывает и в других странах тоже, да. но должно быть что-то еще, что будет весомым аргументом, когда человек скажет, да, именно здесь я бы хотел иметь недвижимость, возможно, жить, это уже личное дело каждого, правда? Значит, здесь эти условия есть. Я с вами согласен, абсолютно верно. Приехал из Великобритании, уже будучи гражданином Великобритании, я, я не почувствовал никакой разницы на Северном Кипре. И фактически это благодаря тому, что Кипр это бывшая колония Великобритании. Угу. То есть большинство людей говорят на английском языке, английское законодательство, так же сам машины ездят, то есть все в тот же автомобиль можно поехать по дороге, то есть абсолютно никакой разницы, плюс солнце, плюс фрукты, море и так далее. Скажите, пожалуйста, вот э, многие люди э, хотят не просто сберечь свои капиталы, угу. да, там заработанные, накопленные, люди, смотрящие в перспективу, хотели бы все-таки иметь, оставить за собой возможность их приумножать. Угу. И вот если говорить о покупке недвижимости, э, да, э, о чем мы можем говорить, то есть в каких случаях это может быть приобретение недвижимости с целью получения прибыли. Возможно, кроме сдачи в аренду, это есть еще какие-то моменты, которых мы не знаем? Естественно, есть несколько способов для заработка на недвижимости. То есть это не только инвестирование с целью получения прибыли, сдачи в аренду, еще есть такое понятие capital growth то есть прирост капитала. Прирост капитала он зависит непосредственно от страны. Страны, которые со стабильной экономикой, такие как Великобритания, Швейцария, Франция, это капитал меньше. Страны с emerging market, то есть страны, которые растущая экономика, как Северный Кипр, этот прирост гораздо больше. То есть инвестор, инвестировав деньги в недвижимость того Северного Кипра, может получить прибыль до 20% в год. Плюс, если он сделает правильную инвестицию, в чем мы ему помогаем, в принципе, Сделаем э, портфель инвестиций таким образом, чтобы он одну недвижимость дал в аренду, вторую недвижимость, возможно, он проживал и так далее. То есть, причем недвижимость может располагаться в разных регионах, то есть ему будет выгодно получать прибыль как от сдачи в аренду, так и от э, Capital Growth, то есть постоянно прирост на, на Но при этом я замечу, что все-таки это идет ну, род занятий в одной отрасли. Все-таки это недвижимость, а не, а не когда человеку приходится хвататься за миллион дел одновременно, пытаясь ну, таким образом заработать денег. Но у каждого инвестора свои понимания, то есть куда он хочет инвестировать деньги. Естественно, нет одного места, в одну корзину, как говорят, они не, не ложатся яйца. То есть, естественно, надо распределять риски. То есть мы, мы рекомендуем инвестировать не только в одну страну, мы рекомендуем инвестировать в разные страны. Компания Dominfo Group является единственной международной консалтинговой компанией, которая зарегистрирована и действует в четырех разных странах. Первое наше направление – это Великобритания. И наша компания Дом Инфо LCA, которая поможет вам и окажет услуги в подборе недвижимости, как вторичной, так и первичной Великобритании. Вторая компания – это Дом Инфо Investment Consulting LCD, которая успешно работает уже более 17 лет на рынке Северного Кипра. Самое привлекательное направление на данный момент – можете легко получить вид на жительство, приобрести выгодную недвижимость и получать стабильный доход. Также мы владеем компанией в Люксембурге, которая занимается решением вопросов по финансированию, кредитованию и инвестированию. И последняя наша компания – это компания London Capital Asset Allocation, которая расположена в, на островах сан китс и Невис и предлагает уникальную программу по экономическому гражданству, именно получению второго гражданства, получению второго паспорта в течение трех месяцев. Скажите, пожалуйста, вот, ну, давно не секрет, что если, например, у человека солидный счет в банке mm -hmm. и он желает перевести эти деньги в банк любой развитой страны мира, она в принципе с радостью его примет, то есть он там не будет персоной нонград это точно. То есть таким людям я имею в виду проще получить гражданство даже где-то. Сейчас, когда, например, человек покупает недвижимость за границей, даже ну вот не будем там останавливаться только на Северном Кипре, да, или инвестиции определенные вкладывает, какие преференции ему это дает? Каждая страна в первую очередь она защищает свои интересы, она хочет привлечь инвесторов любая страна в мире независимо развитая не развита страна возьмем тоже Великобританию США то есть любая страна имеет программы которые привлекают инвесторов для того, чтобы они инвестировали в средства для поднятия экономики, либо это государственные бонды, либо это недвижимость. То есть, если существует государственная программа, как это есть в Великобритании, как это есть в Испании тоже, на Северном Кипре, то есть, значит, человеку даются определенные преференции. Это может быть как получение вида на жительство, это может быть преференции ведения бизнеса, налоговые преференции и так далее. То есть, в принципе, каждую страну надо рассматривать отдельно. То есть свои законы. И один из самых важных вопросов, который я очень хотела вам задать на протяжении всей программы, он связан с тем, что все-таки случаются случаи ну, не совсем порядочных сделок на рынке недвижимости в том числе. И, к сожалению, ну, вот сейчас, например, даже через интернет можно получить там определенные обязательства и обещания от застройщиков. Вот Вопрос очень простой: как избежать рисков и не потерять, не дай бог, свои деньги? Самый простой способ для любого инвестора, для любого покупателя – это сделать домашнее задание. То есть необходимо изучить компанию, необходимо проверить, существует ли компания в той стране, в которой непосредственно она рекламирует свои услуги. То есть одно дело, когда компания находится в Украине, в Казахстане либо в какой-то другой стране, она рекламирует недвижимость, например, в Великобритании. Другое дело, когда компания непосредственно находится там. То есть проверить уплату налогов. Как ваша? Естественно. Я поняла. Проверить уплату налогов, наличие сертификатов, наличие регистрации в торговых палатах и так далее. То есть, если компания существует реально в той стране, если у нее есть офис, есть персонал, значит, человек, инвестор, он защищен по закону той страны, в которой инвестируют деньги. Это самая лучшая защита, которая может быть. И необходимо, естественно, сделать домашнее задание, то есть сделать определенную проверку компании. Это все можно сделать. В цивилизованных странах, в странах Европы вся информация в открытом виде. Вы можете зайти на сайт регистрации компании, проверить регистрацию компании и уплату налогов. Это все просто. То есть вот вы, ну как сопровождаете, даже если клиент, скажем так, ну потенциальный покупатель, он не имеет, ну особенного там образования в этой сфере, mm -hmm. да, и ему нужна вот эта вот помощь, то он полностью может на вас положиться. Вот еще какие-то аргументы, почему он должен вам доверять именно вам? Мы находимся на рынке зарубежной недвижимости, инвестиций довольно-таки длительное время. Мы зарекомендовали себя как одна из самых успешных компаний на этих рынках. Естественно, мы заявляем это открыто, мы профессионали в этом бизнесе, и поэтому мы с удовольствием поможем, расскажем, покажем все плюсы и минусы любой недвижимости в тех странах, в которых находятся наши офисы. Я думаю, что нашим зрителям сегодня было интересно и приятно, безусловно, узнать, что хоть вы сейчас гражданин Великой Британии, ваша компания находится там, но вы наш земляк, вы родом из Венеции, да. поэтому ну вы как бы... Э, родной, да? Да, родной, да. Можно назвать это и так. Я вас благодарю за разговор и нагадаю нашим глядачам, мы спілкувалися с заставником британской консалтинговой группы Доминфогрупп Вадим Мом Спасибо. Спасибо, большое. Программа «Висловнюю подяку» Трові Марті Хелена. И дякую всем, кто сегодня склав нам компанию. Гарного дня и до встречи.